Система верхнего уровня не может сгенерировать систему более нижнего уровня. А мы говорим о том, что как мы ее будем моделировать, если мы не знаем ее компонентов. А мы не знаем до сих пор компонентов. Мы нижний уровень физики до сих пор не знаем. Мы не, не понимаем, почему частицы себя так ведут. И, И это не, не мешает целую... нам создавать новые технологии, используя эти же частицы. Мы просто направляем какие-то предметы. Неважно, как они внутри работают. Мы же строим дома. Мы знаем, как работают атомы в этих домах. Нет, потому что не обязательно знать, как работают атомы до деталей, до того уровня, который мы еще не исследовали, для того, чтобы построить дом. То же самое может быть и с искусственным интеллектом. Нам нужно понять высокоуровневые принципы и автоматизировать. Но сто процентов как бы все идеи и новые ну, какие-то произведения искусства, идеи того же дома, это все продукт э, соединения, ну то есть синтеза или анализа, разделения идей, которые существуют ну, которые существовали ранее. То есть наш мозг оперирует только слепками предметов из реального мира и их производными. Например, кентавр. Вот мы взяли там идею человека, идею коня, соединили, получили кентавра. Идея, которая не существовала ранее и не будет существовать в принципе. Таких идей тоже много. Нужно автоматизировать этот принцип, и мы получим скачок в развитии ну, технологий, скачок в создании новых идей, которые мы никогда не видели ранее. А создание бесконечных двух понятий между собой. А кто будет определять, что в этом понятии есть смысл или нет? Ну, тут, как бы, можно отдельную нейронку под классификацию, там насколько это рабочая вот, идея была сгенерирована. Первое, первое, что нужно сделать, это чтобы не получился зеленый звук, например. Да? Вот она взяла идею зеленый, звук, соединила какая-то фигня. Э, нужно подходить с точки зрения антологии, э, как, ну вот, как сказать, всю информацию можно структурировать в виде графа, да, где, вот, например, есть человек. Э, Олег относится к человеку, Игорь относится к человеку. Да? Про Олега мы знаем, что он любит носить футболки. Исходя из этого, мы дедуктивным способом можем предположить, что Игорь, поскольку он относится к той же категории, можно ему попробовать присоединить вот это же свойство, что Игорь предположить, что Игорь тоже может любить носить, носить футболки, даже если он их не видел. Простейший принцип, с помощью которого можно генерировать огромное количество идей. Почему площадке? тогда, по твоему мнению, этого еще не сделали? Сложный вопрос, может они и сделали, просто нам не рассказывают. Ну, как бы создать нейронную сеть, которая классифицирует родинки, это вот сейчас более продуктивно и эффективно, чем заниматься созданием сильного ИИ одного, который решит задачи классификации все одновременно. Да?